на ярмарке недвижимости мы построили вот этот угловой камин и оштукатурили его. Оштукатурили его мы при помощи материалов отечественного производителя ВГТ, который на самом деле нам, как производителям, как строителям каминов, дает практически неограниченные возможности в плане создания финишного покрытия для наших каминов. Штукатурили его в два этапа. Первый день, это вчера было, мы покрыли вот эту стенку, да, это такой эффект кракелюра, да, некое так, состаривание поверхности, может быть кантри, ну, фактурная штукатурка, она пользуется большой популярностью среди наших клиентов. Сегодня мы решили, что зачем нам закатывать стенку, делать ее монотонной, и выполнили ее при помощи вот таких вот секций, в каждой из которых мы показали разную фактуру и разный рисунок, который может быть выполнен с одной и той же штукатуркой. Немножко о штукатурке давайте расскажу. Мастер, который оштукатуривал, Александр, использовал два материала. Да, ВГТ это непосредственно фактурная штукатурка и венецианская штукатурка. То есть оштукатурено все при помощи комбинирования двух материалов. На самом деле производитель ВГТ хорош тем, что он предлагает целую линейку материалов, причем начиная от грунтовых, заканчивая колерами, да, и все, что находится между ними, для создания практически любой поверхности. И мастера, которые занимаются этим оштукатуриванием, в частности мастера нашей компании, они используют разные материалы, разные краски, лаки, воски и так далее для создания той поверхности, которая вам нужна. Здесь, поскольку у нас было не очень много времени, мы взяли примерно один стиль, и вот можно посмотреть, что здесь у нас грубая такая поверхность. Здесь поверхность фактурная с некой протяжкой, да, такой горизонтальной. Тут вот уже что-то ближе к материалу, из которого можно сделать, если заколеровать что-то под мрамор, такой более гладенько. Ну и, собственно говоря, вот разные моменты. Кстати, очень большой популярностью пользуется штукатуривание именно вот так вот секциями. Но при этом материалы ВГТ позволяют создать поверхность, которая абсолютно точно будет имитировать мрамор, бетон, металл, дерево и все что угодно. И все это делается при помощи штукатурки.